Тебе все одно все стало добре, і ти зараз створила сім'ю зі спанцем. Так. Ти можеш розповісти про це? Бо дуже багато дівчат, дуже багато наших підписниць думають: ага, це неможливо. Вони всі такі, вони всі там маменькі синки. Там вони оце там такі кошмарні, або вони хороші, або вони погані. Тобто розкажи правду, отак, от, от з перших уст, як це відбулось взагалі? Це, це реально чи нереально? Це реально. Это все очень интересные, ты их долала, ты психолог, у тебя есть волшебные таблетки, понятно, что это у тебя есть, у, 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 у нас у всех их нет. Да, Расскажу секрет, у каждого психолога есть свой собственный психолог, и очень важно, когда понимать, что вам плохо, обращаться за помощью специалистов. Все верно. <laughs> Як ти створила сім'ю з іспанцем? Слухай, він тебе там як аб'юзить, гнобить тебе, мама з вами живе і тобі типу носок на голову надіває. Що там мусить? Розкажи, як це все відбувається взагалі? Бо ну отакі приблизно, отакі приблизно розповіді я чую про шлюб з іспанцем або життя з іспанцем? Як у нас є завжди стереотипи, так і у іспанців точно також є стереотипи. С моим мужчиной, любимым человеком, его звати? Мануэль, это очень распространенное имя в Испании, мы познакомились в интернете, мы начинали свое общение в онлайн формате. И когда я поняла, что у нас есть моменты, которые общие интересы, и мне интересно с ним просто пообщаться как с человеком, тогда мы решились встретиться вживую, посмотреть, как мы вас можем не через СМС. А где ты познайомилась? У всех все зараз запитают. А где вы познайомилась? Где это такое? Это типа яка платформа, яка сюда? Это приложение в мобильном телефоне, Бабу, если я правильно ну, говорю. Ну, типа, Тиндер. Просто, да, да очень важно, девочки, всем, пожалуйста, на заметку, для того, чтобы отсеять вот этих маменькиных сыночков, мужчин, которых ищет женщину на одну ночь, да, как мы говорим, да, попользоваться, очень важно, то, что вы хотите, пишите это, пожалуйста, в анкете, какого мужчину вы хотите, ваши личные требования. Никого вы готовы принять в свою жизнь? А кого ви міщиті? І мужчина читає ці строки, понімає, он підходить під по зброю. Кого нет? ви готові прийняти і кого ви хочете, це абсолютно дві різні абсолютно. речі. Вірно, так? Да? Так. Да. За уважте, будь ласка, дівчата, так? І звертайтесь до мене, підписуйтесь на канал і звертайтесь до Валентини. Вона тут І як ви живете? Скажи, будь ласка. Как вы делаете бюджет? Для меня это интересно, потому что типа, они разделяют да, бюджет. я да, у вас это происходит? Это стереотип о том, что они все разделяют бюджет. Это все индивидуально. И вы можете договориться сразу, как у говорят, на берегах. Вы можете обговорить все ситуации до момента совместной жизни и расставить свои точки приоритета, на что вы согласны, где для вас недопустимо, и вы не поступитесь этому моменту. А что для вас интересно, вы можете посмотреть и не обещать результата, сказать, я попробую, я посмотрю, насколько мне с этим комфортно. Я в таком ритме не желаю, это нормально. Сказать, что я так не делала, я посмотрю и скажу свое мнение. Мы с ним о бюджете договорились на самой первой встрече, когда обсуждали совместное проживание. Не после того, как мы переехали, а до момента завоза моих вещей. Ну скажи коротко, как делается ваш бюджет? У нас есть общий семейный бюджет и 80% этого семейного бюджета от моего мужчины. Ага. Это его взнос, он оплачивает коммунальные услуги, он заполняет холодильник, да? он покупает вещи, бытовую технику, какие-то большие дорогие покупки. Мой бюджет, который мой доход, он может быть плавающим. Это наш отдых. И это была договоренность. То есть, например, если вы едете на Майорку, то это оплачиваешь ты? При этом мы обсуждаем, что мне хватает моего бюджета, например, на билеты на Майорку и на отель, а вот отдых внутри я уже не потяну. И тогда он говорит, знаешь, а мы тогда можем отдохнуть экономно вот здесь, или мы можем на всю ногу отдохнуть вот здесь. Слушай, okay. ну очень много людей сейчас нам скажут, что, ну, типа, мы как-то приукрашаем факты, что жизнь с испанцами, она не такая... Ну, не такая, рай должны, да, там. С какими трудностями тебе пришлось столкнуться? Самая большая трудность, это посмотреть на их традиции, на их менталитет, не осуждая, не говоря, это плохо или хорошо, а просто посмотреть, почему они это так делают в истории. Вот когда вы поймете, почему у них а только там А что там тебе, ну, Занепокоїло, що тебе знервувало там, чи чи що, що, що за традиції? Що там Ну, традиції? Наприклад, там піти, от які традиції у севілянці, піти пити каву зранку в обіді увечері. Їм треба пити каву у барі із своїми друзями. Отакі, чи які? Що, що, саме? що ну не зрозуміло слово традиції. Що. А, тогда чуть-чуть э, в этом вопросе. У каждой семьи есть свои традиции. Ага, так. Если девочки, вы ожидаете, что вам на ваше день рождения вам подарят iPhone 15, то вот здесь очень большое может быть разочарование. День рождения – это благодарность появления вас на свет. Вы можете получить очень ценный подарок. Вы сами можете кому-то подарить. Абсолютно верно. Или вы должны сказать, он не должен догадываться, что вы хотите. Вы должны прийти и сказать, я вот на свой день рождения хочу вот это, вот это, вот это. А вот на Рождество, на такие э, праздники вы можете получить, да, на праздник Трех Королей, тот подарок, который будет очень ценным. Очень есть разница в праздновании праздников культуре дарение подарка. И это по умолчанию. Если вы не спросили, потом не обижайтесь, что вам не подарили цветок. Слушай, ну а вино тут добре, зрозуміло. День рождения типа, таке там внизу, а вот типа, вот Трес, Рейс, Магос, це ого го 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 а и детей так само, да? А вот как он до тебя отставится, он говорит тебе какие-то ласковые слова, там, ну, такая все? Да, это обязательная забота, внимание, но при этом обязательно а, понимание того, что забота не как о ребенке, а как о женщине. Вот для них очень важно, чтобы вы были не в статусе, я бедная, несчастная, ты заботись обо мне, мне помощь нужна, мне сложно, нет. Чтобы вы умели говорить о желания. Первый вопрос, чего ты хочешь? Если вы не сможете ему сформулировать, чего вы хотите, вы ничего не получите. А если люди на, типа, напишут список, такой, типа, я хочу вот это, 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 и ламборджини. И это можно сесть и обсудить. Он говорит, слушай, дорогая, а вот первые два пункта хоть завтра, ага. остальное давай мы не посмотрим, можем я могу годы, годика через три, давай мы подождем годика через три, и вот это я тебе точно обеспечу. Ага, а если я не, не могу? А тогда уже решение за женщиной, за женщину, она либо соглашается на свои возможности мужчины, и она его поощряет, подталкивает, для того, чтобы он развивался. А, либо выжимает из него последние соки и говорит, извини, дорогой, я пошла дальше искать. Слушай, у нас по ходу дела в Украине не так. Абсолютно. Да Та, так, по ходу Да так, с умением это. Или нет, я не знаю. Мне кажется, что в принципе все люди одинаковые. Просто вот как ты правильно говоришь, что подход к традициям, ну он... Традиции не покинет, пока не пройдет этот процесс. Да? И, и пока он сам не примет решение. Uh -huh. И ему интересно узнать о ваших традициях. И когда мы встречали первый Новый год вместе, я сказала, что у нас под Новый год ребенку дарятся подарки. подожди говорит. А у нас на uh, праздник Тре -тре трех, трех Говорит, а что нам делать? Может ли моя дочь, да, мы живем вместе. Немножечко подождать. Она может подождать? Или очень важно, чтобы в этот день получить подарок? Она так запытал. Да, я сказала, что для нас важно проснуться первого числа и получить подарок. Пусть он будет маленький, но это будет подарок. А третьего числа ты можешь подарить все остальные. У нас було два дні податки. Он наголосився на наше святкування Нового року. І потім ми празнувалися власна традиціям трьох королей. Супер, супер, супер. Ставимо лайки, ставимо лайки Валентині. Я... Ти, ти думаєш, чому найбільше розпадаються типу, ну, союзи пари іспанців з українками? Какие с вами главные причины с своего погляду, потому что ты уже можешь прямо с поля зараз сказать. Первая причина это роль женщины в семье. Что, что, это не за знать... что ты сейчас говоришь? Да, вот для понимания того, что что значит роль женщины в семье. Вы создаете свою собственную семью, и если вы считаете, что мужчина должен нести все, то для испанцев это нет. Почему так? Это исторически-культурно. Можете загуглить и посмотреть. Потому что буквально 30 лет назад женщина не имела права открыть в банке счет без разрешения мужчины. И вы и на улицу до 1975-го. Абсолютно верно. Так. И поэтому сейчас очень важно для женщины быть самостоятельной. И мужчину эту самостоятельность принимают как правило. А если вы хотите зависеть от мужчины, да, чтобы он вас полностью обеспечивал. то в первую очередь вы должны проговорить. Все, что не проговорено, извините, остается вами по умолчанию. А они нормально воспринимают то, что проговорено? Чего они типа кажут, ну, мне там не подобается. А это уже вариант обсуждения. И если вы не можете договариваться между собой, то в каких партнерских отношениях это идет речь? Mm, да, да, Абсолютно, абсолютно зоден. Дівчата, всі, хто хотіли створити шлюб зі спанцями, звертайтесь до Валентини, запитуйте мене у консультаціях, як вам взагалі сюди переїхати. Що ти побажаєш на останок всім нашим людям, які хочуть сюди переїхати, або тим, які вже тут є і вони хочуть кращої долі створити якусь родину, да? чи що ще, що ти побажала б? Первое, представьте свою жизнь, которую вы бы хотели жить. Ни на что вы согласны в связи с той ситуацией, которая у нас возникла, с теми сложностями, знаете, как там, ну ладно, хоть. Да, там, хоть шось, да. Хоть шось, да. Нет. Вот когда вы поймете, чего вы готовы принять, чего вы достойны, вот это в вашей жизни и будет происходить. И от этой позиции вы можете выстраивать свои отношения. Либо вы будете жертвой обстоятельств, либо вы будете управленцем, владельцем своей собственной жизни. А если вы управляете своей жизнью, то вами никто не сможет управлять. И касаемо отношений здесь с испанцами, либо с украинцами, да, это тоже не имеет значения, какой национальности с вами будет мужчина, Все залежить від того, чого ви хочете, щоб в ваше життя. А ми бажаємо вам, щоб у вас все було добре. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Нехай у вас все буде класно. Звертайтеся, і я бажаю, щоб у вас все відбулось так, як ви запланували. Все робіть поступово потихеньку, все виважите і розмовляйте. Відіть переговори, щоб у вас все стало класно. І одно класне Совет который мне нравится, он взят из психологии бизнеса. Думайте медленно, а принимайте решения быстро.